О, видишь, все, их больше теперь. Давай, Белинка. Представь то, что ты в Бери финале Ктар. пласкапа. Бери. Ага. Это у кого там гармошка? Скорее всего, Где? телевизор. У кого-то в телевизоре гармошка. Ну, у меня, блин, совсем же реально, блядь. Сосед! Да, играй гармонию, сыграем что-нибудь. Давай. Давай, сыграем, блядь, быстрее. Бомба взята. Я его засмущал. Он не готов к такому. Лишь прокинул. Блядь, ну зачем ты меня толкаешь, придурок, нахуй? Был бы огонь последний, блядь, грандер бы на свете, блядь. Бля, ну это не факт. Чё это? Рот, нахуй. Они тут на однерочке. ХЗ у меня залагало, Там ХЗ. двое. Сзади загоняют. ХЗ у меня залагало, ХЗ у меня залагало, блядь. Меня убили, что? На нашем Иди берегу. быстрее сливайся или чё вот это тянуть время. На моем трупе он один пошел к нам на респу. Сейчас выйдет на Пошли. тебя снайпер. Вылезай. Ладно. На нашем верху, вон он, блядь, убей его. Щелку стреляй, блядь. Еле-еле, блядь, убил. И сзади там по низу снайпер был. Толпой не канает ходить. Вон, там снайпер, блядь, не выходи! Ебать, ты, блядь, залагаешь там, нахуй, компьютер. Хороший дым. Ставь, короче, немучий анус. Что, на один? На один? Сначала надо ставить, а потом минус ставить. А иначе ты будешь так взорваться. И, блядь, если ты сейчас проебешь, это будет пиздец. Ты должен на него сейчас... Кишки не думал? Я тебя не слышу. Слышно, слышно. Я быстро. Я услышу. В каком измерении? Вы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Не знаю. Ну слышно там. Установите бомбу возле одного из объектов. Охуеть, Раунд нахуй. начался. Бомба взята. Андон. Хотела бомбу побрать. Быстро зашли все кучкой, да и все. И положили их, да и ушли на. Это ОПНК, Вася. Слышно? Эй, отсюда нахуй. Слышно меня? Нет, скажи мне. Блять. Ты тупой? Сука, я из-за него даже не убил. 5 патронов, сколько? Ай, бля. Блин, без КП в Смешно. обходе. В обходе без КП инженер. Хорош. Прекратилась твоя бомбалейла или нет Обход, там же, чисток. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Прекратилась твоя бомбалейла? Установите Блядь, бомбу заткни возле одного свое из ебло, объектов. пожалуйста. Мне говно выпрыгивает. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, не смешно. Никто не смеялся. Не смешно, как у него бомбит. Ой, блядь, Колян, я кинул грену. У меня лагает. Вверх есть. Вверх есть. Квадрат. ССП заходит. Ноги, двое прям на контейнере. Просто смотришь. Я залагал! Я не знаю, я просто зависла картинка и сейчас висит без всего. Так, это наша респа или А нет? что он у меня? У меня такое чувство, что у меня ботинки простые. Что хуйня какой-то страдаем. Откуда? Проиграли раунд. Бомба обезврежена. Это то, что вам кучкой надо идти и Просто все. не знаю. Взорвите Что один. ты, блядь, кошка, это, сука, варпы слагает, блин. Паца, дайте. Бомба взята. Я не знаю, я просто царь мин. Вверх, вверх, вверх. Хорош. Блять. Бля, заткнись, пожалуйста, да тебя слышно, блядь, ты долго будешь думать, слышно ли тебя или нет?
Это очень обидно. Бомба установлена. Мера резнули. Это... Резнули как? Блять, что? У меня не перезаряжается кнопка, прикол? Давай. Кнопка не перезаряжается оружка. На синем. Блять, на желтом и на синем. На желтом вообще не код было нихуя. Ты, блять, вылезай нахуй. Давай, баш. А к другой через кишку вроде идет. Раунд выигран. Эй, Команда вот врага именно, нахуй. За уничтожена. моего убил вообще. 90 дали. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд Нет, бомба. блять, больше всего меня... Он тебя сейчас убил бы. Пулку дал наверху, блять. Бомба установлена. Да я не пойму. Бать, нихуя он, блядь, перестреливает. Узику А что сам. за обход? Обход из красного. Прыгнул с снимают. красного. Поверху идет. К пленту инженер идет. Вот здесь. Ну, короче, с респы они идут. Хз сзади. Ой, блять, я его задел на без брони он. Я в шоке. Они не видят, где плент. Они меня увидели. Хуйня. Мы проиграли раунд. Сад, Бомба да? обезврежена. Блядь, поверху постоянно обходит. Защитите стратегические объекты. Что, тоже паца? Давай, дайте мне. А, так все на два, все. Никто не против, чтобы я Юсас взял. Эй, блядь. А то мало ли претензий есть. Ну кто? Ну вот чё не прикрываешь, Вога? О, блять, он сам в меня стрелял. Как он тебе стрелял, если он меня Мина убил? у меня в кишке. Хорош бомбить. Мина у меня это, бомба у меня в кишке. Инженер, на респе у себя. Блять, без хп, все, без хп. Где? Иди, бежи. Да, пошел. Бля, велика сзади тебя, прям сзади, блин. Блять, ну как это называют? Дырка это босса, Требуемые блядь. противника убиты. Я Мы не знаю, как это победили. хуйня. Какая дырка? Желто-синий, блядь. Давайте единичку, единичку. Раунд начался. Да. Отсад надо было, бля. Залезь по контейнерам. Там 2 секунды. Есть. Блядь, чтобы его убили. Поставили. Поставили. Еще поставили. Чё за ухня? Нахуй ты говоришь, блять, а не тут? Сука! Я сказал респа. Не меня. Сверху. Говорю, резать в квадрате, блядь. Все, рашите квадрат, все. Заходи. Блять, надо. это топовая зажималка. Мы Два. выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Пятём играю. Защитите Я стратегические в ахуе. объекты. Как так можно играть? Раунд Я единичку пойду начался. займу. Блять, да, давай, чтоб медик, блять, слился, да, давай. Ничего, меня шурка рейснет. Медик никогда не должен первый. У меня звук пропал. На квадрате. Нихера. Я На ей, квадрат. как он, блядь, ктар перестреливает? Легко, там на даче в точку. Я вон 2 хедшота поставил. Выходи. Давай, резай. Ну чё ты? Ты ж давно бы резал. Вот чего. О, О, я это сделаю. норм вообще. Блять, я залагал. Я скрин сделал, Гог. Сука, сейчас обосрусь, блять. Ай, блядь, мина. В конце кишки. Иди, спаси меня. За это ноб. Команда противника разбита. Спасибо. Только 70. 70 поддержки. Я блистателен, как никогда. Ну да. Ты ж царь. Ебать. Крушитель нахуй. Ты тоже царь. Да.
Бать,